Привет, друзья! Ну вот, новую работу представляю вам. Называется «Теплый ветер». Сделала такую подложку, или, если хотите, подмалевок. Ну и небо слегка обозначила. Вот, теплый летний день. Ну, как вы понимаете, и, наверное, уже привыкли, что в пейзажах я, собственно, никогда не делаю цвет именно такой, как, ну, на референсе, в природе, допустим. Делаю ярче, делаю даже, ну, деревья, они же, или елки, синими не бывают, или изумрудными, а у меня бывают. Поэтому этот пейзаж из такой серии с синими елками. Задачу ставила сделать, ну, такое солнце и света, ну, наверное, 80% должно быть. Как уже получилось, на ваш взгляд, можете сказать. Вот. Но старалась сделать именно таким образом. Центр внимания в этой композиции, конечно, занимает вот тот кустик, который стоит ближе к нам, к зрителям. Вот. И на нем в большей мере будет видно, что все-таки теплый ветерок веет. Деревья тоже я постаралась сделать именно так, чтобы было видно, что есть ветерок небольшой. Знаете, такой легкий летний ветерок. Таким образом я добивалась такого эффекта. После первой прописки, ну вот сейчас я ее заканчиваю, да, я оставляла на просушку. Вот, и потом, когда все это слегка просохло, значит, я работала еще и полусухой кистью и мастихином. Ну и получались, ну там вы, если увидите, такого розово-малинового цвета, такие вот продирчики, такие кончики на кончиках елочек, там тоже это есть. Ну и вроде бы как движение ветерка. У самой кромки леса такими ярко, ну, желто-оранжевыми или красноватыми участками, значит, ну, сделала такое вот, ну, напряжение, или не знаю как, чтобы не сливалось это все. Можете думать, что это цветы, вот, и я так думаю. Вот. Но просто это для красоты, для остроты восприятия, что ли. Ну вот в целом все, что хотела вам рассказать об этом пейзаже. Приятного вам просмотра. До новых встреч. Будьте здоровы, счастливы. Пока-пока, мои друзья. You know what I know.